коричневая, но почему-то серая. Это жесткая сторона, это мягкая. Уже какие-то соринки. Вау, крутость. Теперь рабочую форму одевай и пробуй. Вот этот вот диван вот так спиной развернуть. Да, это будет нормально. То есть там будет... Помогай, да. Я уже положила на грязный диван. А у нас другого цвета, да? Да, у нас вот это коричневый. Нет, этот, вот это вот, то, что ты распечатал. Не, у нас вообще на другое. У нас на резинках. Помогай, да. С той стороны ты как теперь подлезть-то? Вот сюда подвинуть. Упс, что-то там набирается. А, это значит не чехол, чехол называется? Да, это чехол. Зачем? А чтобы Хотите? пыль и шерсть кошачья. Не это. И робот-пылесос спокойно проедет. Да я сфоткаю, Лене отправлю. Главное, что робот-пылесос пройдет. А это вот защитный чехол Норматекс.